на земле. Черту натюрморт. А ужин у нас сегодня щука. Ух, щучара. Пойду разделывать на филе. На входе в кочергу. В целом все не так уж и плохо. Можно даже сказать, жизнь удалась. Единственное только нет стаканчика. Вот, доцент, приехал я на нашу полянку. Все как и прежде. Столик вон. Лисички растут, смотри. Где же они, лисички? Во. О, лисичка. Так что привезу тебе лисичек.
Муравейник. Тоже еще жив. Что делают муравьи? Муравьи что-то уже готовятся спать. Ползают некоторые. Вот тут моя палаточка стояла. Вот наша полянка. Баня имени Филимонова. Еще жива. Заливчик. Камушки. Многие, видимо, были на сей дозере. Это муж что строит сейды. Вот тут Филимоном переплюнули, конечно. Баня была богатырская. Ну, походу, из пленки все расплавилось. Вид на наш заливчик. Я уже парочку статик снял. Вот так, для нас. Вон заливчик, где мы рыбу ловили. Ну, в общем, все, 16-й год. Вот, Саша, наша полянка, где я картошку жарил, помнишь? Ёлки повалило. А, хотя это была одна. Так, в общем, ничего и не изменилось. Дендропарк. Воды только мало в этом году. А вот наша с Филимоновым, где мы стояли. Как-то довольно уютненько.
Баню не мыли тут, основали? По-моему, мы. Чуть не забыл. Да, Саша, чуть не забыл. Вот наша самая первая стоянка с песчаным пляжем. Вот пляжик. Чернишник. Лес голый какой-то. Да ничего не изменилось, пацаны. Камень имени доцента. А вот как выглядит. А вот как выглядит стоянка имени Шугаёва. Там домик какой-то построили, видишь. Да. Ловили мы тут щук. Сейчас не буду уже. Видишь, как тут все обустроили. Даже садик посадили. Скамейки. Пойду в ванну посмотрю. О, ванна. Воды только нет. Воды мало. Вот, доцент, пришлось мне ночью бежать. Вот ночевал эти в черничнике. Пойду смотреть, что у меня там в лагере. Я вот вчера тащил палатку тут. Вот что надо было снимать. Какое было зрелище. А там тишина, видишь, я за гору спрятал. 100 метров гранита все-таки лучше защищают от ветра, чем целлофановая пленка. Сейчас посмотрим, что у нас там. Ну, между прочим, все живо. Как ни странно.
Лодка жива. Ну что, тут вполне сносно.